Кухня с МДФ покраски. Павел, его вас слушаю. Столешница Арку Италия. У нас ящики, тандем боксы белого цвета, лоток для столовых приборов. Здесь тандемы частичного движения. Здесь ваше внимание хотим предоставить открывается мусорное ведро, на типоне еще дополнительно карво для всяких химий здесь у нас посудомоечная машина. Здесь стиральная машинка. Стиральная 600 и посудомоечная машина 600. Да, здесь тоже тандем боксы белого цвета. Вот тандем бокс тоже угу. белого цвета. Раз, с разделением под разные баночки. Карго. 300 карго с доводчиком. Разделители для бутылочек. Угу. Здесь у нас вот тоже выдвижной ящик полного движения тандем, там скрытый телескоп. Здесь карго сделано с направляющих момента тандема. Каждая направляющая выдерживает 60 килограмм. Их там несколько. А здесь маленький фасад Тоже распашная дверка, уместительный шкаф. Алюминиевый профиль, квадратный, полки стекло. Здесь предоставлена вытяжка встроенная, снизу можно посмотреть, она врезанная. Фасад глухой. Здесь HKS, блюм. открывание без ручек. И здесь, здесь открывание без ручек. Нижние фасады. Нижние hks маленькие с доводчиком одноуровневая сушка здесь полка все работает главное с доводчиками единственное шум что... здесь верхний ряд да. Фасадов, да, они на типонах здесь тоже открывание типон полки стекло пятерка Крепкие. Цоколь Цоколь алюминиевый, кстати. И вот, притоплива на 70, чтобы можно было удобно стоять. Угу. Подсветка, Подсветка это хефер. какой профиль? Хефель? Да. А ну выключи ее. Подсветка угловой профиль. За счет углового профиля светит э, подсветка под 45 градусов на столешницу. Алена, сейчас перезвони, мы тут снимаем чуть-чуть. Справа добавили флаш, чтобы смотрелось, и оно встроено. Это Надо да? делать стрелочку.